Бриту приезжал всегда занятой. На самом-то деле они просто гуляют с утра до ночи. Недаром, когда не очень разгуляешься, слишком жарко или слишком холодно, их опять совсем не видно. Сидят себе по кафе, да кофе с молоком или пиво подтягивают. Правильно сказать, ничего не изменилось. Вот говорят, век скорости, это где? Все болтают, большие перемены. В чем? Все по-прежнему любуются сами собой, точка. Это тоже не новое. Изменились одни слова, да и те не очень. Одно, другое, мелочь все. Да, ну вот эта газета. Нет такой другой, чтобы французскую нацию лучше защищала. Очень это французской нации нужно. Для такой нации и нет. Нет, есть. В самом лучшем виде есть и нация, что надо. Лучшая нация в мире. Козел тут от нее отрекается. Ой, не свисти. Нация, как ты выражаешься, это всего-навсего огромное скопище подонков вроде меня. Гнилых, вшивых, промерзших, которых загнали сюда со всего света. Голод, чума, чири, холод. Дальше-то уже некуда, море. Вот что такое твоя Франция и французы. Продами наши отцы были не хуже нас. Не смей они так. Вот уж то верно, Артюр. Конечно, не хуже. Такие же злобные, рыболепные. Даром, что их насиловали, грабили, кишки им выпускали. А главное, безмозглые, так что не спорю. Ничего мы не меняем. Ни носков, ни хозяев, ни убеждений. Покорными родились, покорными и падут. Если уж поменяем, то слишком поздно. Для всех мы бескорыстные солдаты, герои. А на деле говорящие обезьяны, болтливые плаксы, миньоны короля голода. Вот он нас и употребляет. Чуть заортачился, как он прижмет. У него руки всегда нас за шею держат. Тут уж не поговоришь, гляди, чтоб глотать не помешал. Не за гроши все давят. Разве это жизнь? Но есть же любовь, Бардами. Артюр, любовь — это вечность, что заменяет пуделям тумбу. У меня свое достоинство есть. У тебя анархисты и все тут. Верно, жертвест. Я анархист. И вот доказательство. Я тут сочинил кое-что вроде молитвы. Социальной молитвы мести. Сейчас ты мне скажешь, как она тебе. Называется «Золотые крыла». Бог, что считает минуты и деньги, Бог, отчаявшийся, похотливый и хрюкающий, как боров, что валяется, где попало, брюхом кверху и всегда готов ластиться. Вот он наш повелитель. Пойдем же друг другу в объятия. Твое сочинение «Нет ничего общего с жизнью». Я за установленный порядок и не люблю политики. В день, когда Отечество позовет меня пролить кровь за него, я отдам ее и филонить не буду. В целом ты прав. В конце концов, мы все плывем на одной большой галерее, гребем, что из сил. С этим ведь не поспоришь. Сами как на гвоздях сидим и других с собой тянем. А что с этого имеем? Ничего. Одни удары дубинкой. Вечные нехватки, брехню и прочее свинство. Работать надо, долдонит. А их не работает еще гаже, чем все остальное. Торчишь в трюме, провонял, взмок от пота. И на полюбуйся, на палубе прохлаждаются хозяева.
дышит свежим воздухом, баб на коленях держит, красивых, розовых, раздушенных. Потом нас наверх высвистывают. Господа надевают цилиндры и принимаются нас накачивать. Падлы, война, мы им всем покажем с родины номер два, они все у нас на воздух залетят. Вперед, вперед, на борту есть все, что надо. А ну хором рявкнем так для начала, чтобы все затряслось. Да здравствует родина номер один. Пусть сюда слышно станет. А тот, кто громче всех заорет, тому медаль и крестов гостинчик. Кому не охота на море подыхать, пусть подыхает на суше, а там оно еще удобнее, чем здесь. Что верно, то верно. Пойду-ка посмотрю, так ли все это. Мудак ты, Фердинанд. Увидим козлину.